Так, ну все, это чудо китайской инженерии получается отработало. Сейчас вываливаем фарш, короче, тазик. Фарш холодный. Вот. мы и будем набывать. У вас правду вакуум, если засолка пиду он происходит она и быстрее и качественнее сейчас перчатки один и короче ой, -ой. Так, так вот такие получился фарш фокусирует. Все, он полностью монолитный. Полностью просоленный. То есть мы его отсюда выберем и сразу колбасный шприц набиваем. Все, он полностью готов. Вот. Красивый фарш. Я думал, лоток еще вывалить его перемешать трошки вручную, но тут нема такой необходимости вообще красивенный. Не Превратился в монолитную массу. Сейчас глянем после засолки. Это уже непосредственно перед набивкой. Я думаю, что ничего особо не поменялось. Просто там в разных местах фарш был 5,6, 5,8, стал 5,7. Грубо говоря. Так, все, сейчас будем набивать. И потом заклипсуем в оболочку.